Представники проекту Ведін Клаб на знімальному майданчику нашої програми Євгенія Інська. це керівник проекту. Ну і поряд із нею візажист проекту Club, Анна Бугуславська. Доброго вам ранку, дівчата! Доброго ранку. Другий сезон Клабу» починається, і цей ну, Кожен сезон має бути цікавішим ніж попередній, інакше на що тоді взагалі щось організовувати? Чи дійсно Wedding Club готовий до нових випробувань, до нових сюрпризів, до нових якихось відкриттів? Ну, Наташа, честно скажем, что мы, конечно, стараемся, чтобы не каждый сезон, у нас-то всего там один позади а, сезон, чтобы каждая игра становилась какой-то другой. И вот а, второй сезон, а, по нашей задумке, начинается из игры не для молодоженов. А, у нас а, смысл именно в том, чтобы проводить игру по типу "Ми изможе, как было на 1 плюс 1» а, для молодых пар, для молодоженов, для будущих молодоженов. А, мы решили начать эту игру из игры для женатиков. Вот такой вот... Женатики, которые уже были э, участниками клуб? Нет, которые просто женатики. А, вот да, да, с января можно было подавать заявки. Угу. В феврале а, начался отбор. Это был а, открытый отбор, это были голосования. То есть мы показали все пары, которые подали заявление, но которые не отказались, когда узнали какая дата, да, потому что у многих свои планы. А, мы а, все разместили в группе ВКонтакте, и а, люди заходили, голосовали. В итоге мы голоса проверили, у кого было больше всего голосов. І на ті три пари женатіків, і mm -hmm. у нас будуть зрівнуватися тепер за звання кращих з лучших, лучших <laughs> серед женатіків. Анечка, а от що стосується там, інших спеціалістів ведінклабу, людей, які допомагають, долучилися до проєкту, наскільки вони вболівали за женатіків, скажімо так, чи вболівають зараз? Чи вони просто ну там, от Анна Богославська прийшла, фейс намалювала, пішла мені байдуже хто там. В любом случае, для меня как визажиста данного шоу и непосредственно создателя да, красоты этих всех образов важно, чтобы не только молодая девушка смогла еще раз, ну как бы для молодой девушки это было, которая еще не была свадьбы, да, для нее это как репетиция свадебного образа. А для женатиков это еще раз возможность да, ощутить себя принцессой. Потому что не так-то много таких событий глобальных, да, красивых в нашей жизни, где мы можем себя почувствовать принцессой. Так как я раскрываю, стараюсь максимально раскрыть потенциал внешности каждой девочки, чтобы мы все почувствовали себя принцессами, увидели себя в новом амплуа, в новом образе, конечно, это нужно. Плюс для отношений, для мужа, чтобы он увидел свою возлюбленную еще красивее, интереснее. Прікрасна млінам платі такої красивої обстановки, прекрасним завідіння та нікас учень достойно. пари, які до речі будуть брати участь в першій в стартовій грі другого сезону Club, Вони чим особливі? От на думку організаторів, вони ну знаю, там багато років прожили разом в шлюбі, тільки одружилися, чи мають якусь іншу родзинку, яка була б цікава глядачеві. Вот на этой неделе мы будем знакомить глядачев и наших читателей с данными парами. Сегодня у нас организационное собрание. Сегодня мы сами лично перезнакомимся. Но некоторые пары мы знаем. Например, одна из пар, которая набрала больше всего голосов, она действительно у нас участвовала в игре, угу. причем в первом сезоне, в первой самой игре, в стартовой игре. То есть мы их уже немного знаем. Это их особенность, да. А вторая пара очень активные болельщики. Они не, не пропускали ни одной игры. Они очень старались, чтобы попасть на игру женатиков. Вот это что касается игры. И у них есть ребенок, и вот мне интересно, ребенка с собой возьмут прямо на игру, может он будет и помогать там участвовать. Вот с третьей парой мы еще так тесно не знакомы, но все заполняли анкеты, соответственно, я уже как организатор кое-что о них знаю, а вот чтобы зритель и слушатель и читатель узнал, нужно просто зайти в группу и вот в ближайшие дни, среда, четверг, мы уже скажем, в чем изюминка каждой из пар. Друг, ну, перша гра вона за скажімо так, буде відрізнятися можливо, за правилами або за якоюсь інтенсивністю, або за конкурсами, або ще за, за чимось від традиційних ігор Club, до яких вже всі звикли. Она буде відбуватися тим, що це будуть пари. Да? Ну, Може для, для них якісь там спеціальні. І другий момент, ми коли продумували конкурси, да, ми делали більший акцент на те, що вони ну, ж вже давно О, в Вот, и, соответственно, у нас есть задания, которые касаются, вот, а интересно, вы хоть что-то знаете о семейной жизни, о друг о друге, ну, поэтому есть. Есть моменты, которые можно воплотить в жизнь и проверить, насколько женатая пара лучше, чем те, кто планирует пожениться. Ну, в плане семейных отношений, да, то, то есть ну, в этом плане. Да, в том, что уже, уже все проверила. А нет, что касается вас и конкурсов? Бачили конкурсы, знаете, нет. организаторы делают? Нет, это тайна, тайна. Никто да, не, да, никто да, не да, знает. Да, а сами, ну, то, Перейти, скажімо так, зі статусу візажиста ведінклабу в статус учасника ведінклабу хотілося ні, так... я лучше спостерігаю. А чо. Это же муж должен согласиться, правильно? Да, это нужно совместное согласие. А правильно? он еще не уверен, что он может, насколько я понимаю. А, что касается других игр в один клаву насколько они будут снова -таки, в традиционном формате? А с апреля, по крайней мере, как мы планируем. С апреля у нас стартует тот же смысл, как и был в прошлом году. Будет апрель, май, июнь три игры, и финалисты этих игр выходят в финал. Вот, то есть полуфиналисты выходят в финал, и в июле будет финальная игра, где и будет разыгран главный приз, то есть это полностью выездная церемония подарок, ну и плюс много-много-много моментов, которые сделают свадьбу уникальной. Вот я напоминаю, что про женатика у нас вот только один момент, одна игра, потому что очень просили, очень говорили и писали, что мы тоже хотим себя попробовать. Это касательно смыслового наполнения. Игра будет строиться по тому же принципу, тоже будут конкурсы, 8-9 конкурсов в одной игре, они будут идти по нарастающей, а девушки будут ставить ставки на мужчин, хотя, хотя у нас есть задумки немного другие, мы посмотрим, насколько это воплотится в жизнь, пока не буду говорить, то есть, возможно, не только девушки покажут себя на сцене. Да, у нас есть разные задумки. И в итоге от малого до велика, кто наберет больше всего баллов, тот, естественно, и станет тем же полуфиналистом, который попадет в финал. Будет шоу-программа, будут сладости. Ну, вот, в принципе, традиционный момент. Но есть новшества, есть новые партнеры, есть новые идеи, есть новые моменты. Все это будет. Ну, и вот самый главный момент не могу рассказать про то, кто же там будет в итоге на сцене. Просто я от думаю, що минулого разу і ну, в ефірі ми просили дійсно влаштувати шоу для женетиків. Тепер я щось подумала про те, що я хочу перевірити, чи може моя. Є думки, можливо, поміняти місцями учасників. Нехай вот, Наташа, є. Ну, прямо от ви всі карти розкривають. Збираємося, <laughs> ну. збираємося ну, і, такое прикольно. Ну, що, тільки і Не тільки таке, є ще і друзі, є ще й свідки, є ще і Ну, Посмотримо, наскільки це все піде. Тобто можна чекати на велику кількість несподіванок саме від другого сезону ведін-клабу. Будемо стараться. Будем стараться. Жень, спроміння. не втомилися. В принципі, це постійна робота, постійне спілкування з парами, з людьми завжди важко, хоч цікаво, але важко спілкуватися тим більше, якщо вони знаходяться або в стані от от, -от скоро одружимося, або вже в стані одружилися і мають якісь певні проблеми. Організатори гри таким чином ну, не наче стають частиною їхнього там, подружнього чи дошлюбного життя, а там і нерви вирують, і якісь, можливо, непорозуміння виникають. А ну от Ань, ви не втомилися? Ні, нам дуже точно так, є бувають, можливо, якісь там сказати. проблеми, там, не хочу макіяж, не фарбуюся взагалі, не буду так фарбуватися. Буває більше, то, що не завжди дівчатки ну, бояться іноді на себе приміряти новий образ. Потому что будем так говорить, привыкли в жизни носить очень спокойные цвета, спокойную цветовую гамму, очень такие как нейтральные, да, оттенки. А тут шоу, тут вечер и мы как бы предлагаем более насыщенные, да, цветовую гамму, насыщенные оттенки. Платье в пол, прическа, оно все даже как составляющая вот единого целого, да. И иногда вот девочки боятся просто посмотреть на себя другими глазами. Вот. Иногда даже парни бывают, реагируют очень, ну, будущие вот мужья, как... Ух ты, какая можешь быть, да, то есть им тоже интересно на нее посмотреть, на свою возлюбленную совсем другими глазами, поэтому, не знаю, это настолько интересный процесс вот создания, да, и плюс они новые, получается, новые образы и в новом, как для себя ну шоу проверяют друг друга, да, на прочность такую, на доверие своего рода. Это очень интересно. Наверное, мне как тоже чуть-чуть как создателя. Создателя, да, вот. Это вы смешки Вот. Мне, например, это очень интересно вот наблюдать за процессом вот этого всего. А у нас было с девочкой, вот то, что они рассказывают, у нас одна девочка действительно была такой, что посмотрела на себя и такая в панике, ну как же, как же, мы говорим, ну съест камера, половину макияжа, фотоаппарат, половину Она уже там чуть ли не расплакалась, в итоге мы ее уговорили, и все нормально, она была очень довольна своим портфолио, очень была довольна своим макияжем в итоге и образом. А в начале паника, да. Просто вот да, и багато ж, кто, возможно, до этого даже не готовы. Насколько действительно готовите участники в игры? Ну там, человеков до того, что там, психологические какие-то приемы вы курсу до того, что им доведеться выполнять задания. Очень у нас психологический прием, собираемся, полчаса тратим на организационное собрание, ну, в принципе, времени хватает. Ну, мужчинам все рассказали, объяснили, э, сказали, что если не справитесь, то то с вас там тысяча гривен штрафа. <laughs> Они нет. разумеют, что это нет, жарко, но это Бесплатно. И у нас и в этом сезоне, как и в прошлом, все бесплатно. То есть у нас участвуют участники бесплатно, приходят зрители бесплатно, и у нас работают специалисты тоже бесплатно. Угу. Ну, вот так. тобто абсолютно благодійний вечір благодійна Ну, просто... благодійний, разве що в рамках ми в рамках, не збираємо да. гроші, да. да щоб кому то передати вот в рамках в своїх рамках то да, да наскільки готові до першої вже стартової гри ведін клабу другого сезону Мы, как организаторы, мы готовы. Вот осталось буквально несколько штрихов, там, ну, да придумывать, придумывать, да придумывать конкурсы, там, да, собирать специалистов, ну, в принципе. А дети будь, да. детям дети а так, в принципе, мы готовы. Колы ведь будете? Состоится игра 27 марта, в это воскресенье в 16.00 вход бесплатный, но по предварительной регистрации, то есть необходимо а, написать организаторам, зайти в группу, а, группа у нас называется Wedding Club ZP, через нижнее подчеркивание все эти слова, а, написать, ну, у нас есть координатор, ему написать и все, и все в принципе решено, вам будет пригласительный, вам будет забронировано место, вам будут печенюшки, да, кстати, будут печенюшки, вкусные печенюшки, будет шоу-программа и будет, конечно, игра. Дякую, что произошло сказала Юра, я надала тебе слово, Тому що ти ж не виріш так, вирішив та, не та, одружуватися. Тому, що поки що ви ще не одружуєтесь. Він ні, ще ні. ні. А мені вже ніби й пізно. Тому виявляє... я тут просто послухав, що я, якщо Що, що повинен... я не піду одружуватися. а тепер так, що мені так в один прекрасний момент скажуть, чуєш, ти там десь тисячу гривень повинен. Чому а тому, що нам потрібно... Да, це ж це, це, це видаємо це, це для того, аби перевірити, чи може мій чоловік коханий єдиний пошкодувати в... тисячу. Витратити тисячу тисяча. на те, щоб задовольнити мене, щоб побачити мене в макіяжі, в там в зачісті, в в, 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 в в цей господи сукні маці, там да. таке інше. Ну розійшлися, розійшлися. Напаминають тисяча, это це не правда. забудьте, забудьте про тисячу. Отак от Женя, так от завжди з цими о, журналістами да, і з цими чоловіками. Ну, жарти жартами. Дійсно, 27 березня, в 16-й годині, початок другого сезону Ведінклаба організатори запрошують. і Винятково тих, хто напише їм і скаже, я хочу прийти. Вони всі да, тоді прискати. Ну Наташ, ви теж приходите як зритель, а от вас ждем, конечно, как я як ні, Юра! Ні, як Добре, Міра, ти давайте ти приходите покал. в апріл. Добре, домовились. Якщо що завітаю, ну а поки що пропоную нам переглянути, як правильно та смачно снідати зранку. Далі малюки, кухарчуки, готують сават з печерицями, шинкою та картопою.